Привет, дорогие друзья, я рад вас приветствовать на просторах своего канала. Если вам с первых секунд этого видео понравилась моя мерзкая рожа и мой наиприятнейший голос, то красная кнопка подписаться внизу для вас. Если же вы уже какое-то время подписаны на мой канал, то должны помнить, что в одном из прошлых видео я вам обещал показать моменты двух моих вылазок на природу, которые состоялись этим летом. И вот, собственно говоря, это видео. Если вы соскучились по отдыху на природе, по своим друзьям и их идиотским шуткам, или же хотите потренировать свое восприятие чужих идиотских шуток в незнакомой вам компании, то продолжайте смотреть это видео. Приятного просмотра. Была прекрасная летняя погода. Мы долго планировали и собирались, и, наконец, загрузились и прибыли. Стоп. Это типа, пока все хорошо. Все начиналось по трезваку, играли плохо. Я не играю с вами. Я пойду с соседями познакомлюсь. Позовешь ты на Дэна, меня не надо. Дэна? Дионика. Че, иди садись. Ну, вот так, Вадюша, вот так. Это нормальная семья. На прикладок его. С угла на угол, Вадюша. Вот так. Нанизывай. Вот этот, да, вот так, хорошо, вот так хорошо этот кусочек, да. Бери еще один налезет, да. Ну еще бы один можно, ну ладно. Ну вот этот шампур прям к самому концу, от самого начала до самого конца его. От начала до конца, вот так, пошевели, шаволится, да? Вот так, хорошо. Хорошо. Вот этот вот, чтобы он не свисал в костер, чтобы оса его не откусила. Ага, вот так, ой, хорошо. Вот так. Ой, быстрее, то оса сейчас оттяпает. Давай. Вот так. Наштрыкивай. Ага, вот так. Хорошо его. Да помалень. Сильно не пхай сильно. Вот. Если туго лезет, то поплюй на шампунь. Шавелится. Вот так налево одну, другую разрывай. Не бойся, разрывай ее. Вот так пальцем. Тут, ага, поглубже. Тут, ага, вот. И пальчики вот так прям обтирай. И... Так, не так, гляди, как надо. У тебя отпуск, да? У меня? Да. Нет. И у меня. Дезертирство. А у тебя диплом грязно-красный, да? Грязно-синий. Ясно. А ты чё? А я выходной. Понял тебя. Выходной. Соотношение масштабов. У кого-то диплом и отпуск, а у человека просто выходной. И вот. А празднуем одинаково. Да. За себя вообще молчу. Фронталку включите. Настраиваю пока свою шарманку. Ну, как мама называет это, треногу. Ближе к ночи холодало, и мощность костров была повышена. Дров приходилось подкидывать почаще. Наступившее утро было свежим и пасмурным, а чуть позже и вовсе начался облажной дождь. Вадюша, на сенце. Когда пили все вместе, разъебало каждого по-разному. Жизнь придавила, да, оно видно. Присел, блядь. Вадим. Ёбаки! Нет! Дай ёбак!
бактерии скапали, знаешь, все поздохли или спят, так киллеры все, знаешь. Возвращение снежного человека. Все, ушел вне себя опять. Эй, ты... Слышь ты, Рыбаков, у тебя там капилляр есть? Екатерина. Мамка всем привет передавала. Там они в говнище сидят уже. Денис, Да. открой рот. Нет. Открой, сука. Ну, пожалуйста. Факи. Вот. Ох, как он ее заглатывал. Ох, ебать. Низкий уровень заряда. Сокращаешься, Ты полчасовой видос записываешь? 7 минут ровно. Ровно 7 минут. Будь. Будь просто. А спонсором этого видео был вот этот вот персонаж. В общем, затянувшийся дождь стал 101-й причиной, чтобы уехать домой. И как только мы выехали из рощи, на лугу, сквозь рассеивающиеся тучи, уже сияло солнце. Это было типичное фиаско. Я остался недоволен. Еще какое-то время грозы бродили где-то рядом и задевали нас своим крылом. Но в скором времени погода снова стала замечательной, и мы вновь отправились наслаждаться единением с природой. Время банники. Нет, ты клади его, как вы будете лежать. Нет. Да, как они будут лежать, то хватит. Твою мать! Какой? Можно мне? Все пошинкую. Ты про что? Я про все. Я про все. Ты же знаешь, люди в интернете, они поймут про конкретное. Я там все отрежу. Я там все пошинкую. Димон, так ты это, блогер это. Так точно. Чуть-чуть. Тогда вот, извини, я вырежу. Все, поздно. Блин, вот это, боже, сами для себя, блин, это вот магия. Знаешь, вот берешь маленькую тоненькую палочку, поджигаешь и так Снимаю то, что, например, нельзя снимать. День прошел весело и приятно, но вечер был еще веселее. Дай мне. Все, спи, Толя. Так и лежи. Не дергайся, так и лежи. Ты лежишь отлично. В машине иди. Да в машине, наверное. Она вот лежит ли.
Птички. Да вот оно, а что не открываешь? Там волшебная кнопочка. На, работает. Да. Все, Давай. накурится уже. Белиссимо, мио море. А что? Это великолепно. Ты понял? Ты понял? Не кури в палатке. Он сидел там в одном сын своем спать тапке, а в будет. другом тапке малого. Бери, Ой, это вот твои тапки, да? Ложись. Не продвигайся, Толя, не продвигайся. Зачем ты это делаешь? Из моей палатки. Мои дела. А как я так в майонез испачкался-то? Не знаю. Причем так великолепно. Как будто я рад кого-то видеть, блин. Это жесть, слышь. Ночь была наполнена звуками дикой местности. Звери шуршали по лесу, ничуть не стесняясь ни нас, ни костра. Немного поспав, наступило время просыпаться и идти за дровами. А так как за дровами ходил я, то их было много. Много было дров, просто в изобилии. Слышишь, да? Давай, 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 тащи ее, тащи ее, тащи. Давай, влево, вправо, ну-ка. А что так близко кидаешься? Ты не умеешь. Да. Что там? Дым. Дым. Так все завершалось. Пару слов. Без слів. Ну, хорошо. Ну, прошло. Отечественного производства. Ну, так красиво, чё. Дым зеленый. У одной розовый, у другого зеленый. Вы что вчера ели? Марки. Наташа, ты довольна? Уезжая на дороге, мы встретились со стаей кабанов, но вспомнили про камеры, когда они уже почти скрылись в роще. Поехали, ну что, протаранить нахуй, ну что. Вот так я снял. На этом наш сезон отдыха завершился, и началось предчувствие приближающейся осени.